Шановні ветерани, мешканці міста, до вас и с привітанием звертается лазерский міський голова Сергій Степанов. Уважаемые лазовчане, дорогие ветераны, в этом году Украина будет отмечать 8 мая День памяти и примирения и 9 мая День Победы. Этот праздник для нас, для всех, особенный. В нем радость и боль, улыбки и слезы на глазах одновременно. Этот день для всех поколений был и остается одним из самых светлых и самых значимых. Прошло 70 лет с того майского дня 45-го, но все равно каждый год 9 мая мы с гордостью вспоминаем тех, кто совершил ради нас всех величайший подвиг, кто сумел ценой своих жизней остановить беду под названием нацизм. Мы обязаны вам, дорогие ветераны, не только независимостью, но и жизнью. Желаю вам оставаться такими же мужественными и целеустремленными. Желаю, чтобы ваша жизнь была спокойной, счастливой и, конечно же, радостной. Здоровья вам крепкого, счастья простого, человеческого. Спасибо за мир, спасибо за победу, спасибо за жизнь. Ці привітання завершують сьогоднішній випуск Лозівської панорами. Як місто зустріло у 70-й день перемоги, розкажемо у наступному випуску. А якщо не встигли подивитися сюжети сьогоднішнього в ефірі на каналі Вектор, їх завжди можна знайти на офіційному інтернет-сайті Лозівської міської ради. У студії працював Вадим Гоч. Ми дякуємо вам за увагу та довіру і говоримо вам до зустрічі.